Меня зовут Юлия Грис. Моему мужу инкриминировали замах на убийство противники правоохранительных органов. Его фактически похитили, он пропал в один прекрасный день, и вскоре мы узнали о том, что ему инкриминируют очень серьезную статью, которая предполагала от 15 лет до пожизненного. Его называли въездным банковым, потому что это было связано, конечно же, с событиями на Банковой 1 декабря. Автомайдан э, имел правовую поддержку со стороны Ассоциации правники в Украине. Ребята согласились как бы, помогать безоплатно э, ну, как бы, э, своими консультациями как, бы, как раз ребятам с Автомайдана, которые начали получать там угрозы, приходы милиции и так далее, всевозможные какие-то такие непонятные моменты, которые начали происходить. Естественно, как бы, ну, люди, у них была нехватка как бы, правовой поддержки. И вот как бы, этот список, который лежал у ребят из Автомайдана с перечнем юристов, которые готовы оказывать как бы, поддержку и консультировать ребят, вот среди них как бы, оказалась фамилия Евгения Грушевца. То количество времени, сколько Женя посвящал нашей семье, нашим проблемам, ну, я как юрист по образованию могу сказать, что я бы только мечтала, если бы у нас все юристы так относились к своей работе. Я знаю, что как бы ребята, ну, я имею в виду юристы, они активно как бы принимали участие именно в оказании помощи тем, кто в этом нуждался. Ну, то есть, да, мне кажется, что даже э, не только Автомайдан.